Вот, короче, собираем бокс косметический от ухода, от такой маски. И вот эту. И не тебе вот эти. Это убираем. Давайте вот такую умывалочку. Выбираем крема. Давайте вот этот и вот этот. От Dolce Milk. Убираем. Дальше давайте блески для губ сейчас. Вот все мы блески. Давайте выберем вот этот радужный, чтобы как-то наш боксик. И давайте, наверное, вот такой. Это убираем. Давайте возьмем вот такие патчи, они у меня только одни. В принципе, ухода нет. Стой, консилер. Так, стойте. Мне кажется, не уходовая. Убираем. Значит, убираем. Извиняюсь. Что-то меня чуть багнуло. Ну, не страшно. Все. И давайте сейчас булочку выберем. Две. Давайте вот эту ванилькой. Все, бокс полностью собран. Вот. Всем пока.